Зеленский испугался и написал письмо Трампу и Конгрессу Соединенных Штатов. Путин прилетел в Казахстан, его встречали с вертолетами и оркестром. Трамп раскрыл условия сделки с Ираном, и они жестче, чем кто-либо ожидал. Британия и Польша вписали Россию в договор прямым текстом. Европа снова готовится к чему-то большому. Привет всем! С вами снова Александр. Смотрите до конца и пишите в комментариях. Сегодня есть о чем поговорить. Лайк, подписка и начинаем. Зеленский снова вышел с обращением, но на этот раз не просто слова, конкретные шаги, конкретные адресаты и конкретный расчет. Начнем с главного. Весь мировой эфир сейчас занят Ираном. Украина выпала из повестки. Киев это понимает и начинает действовать нестандартно. Первый ход – тезис про российскую армию. Зеленский заявил, группировка на фронте у России сократилась. Москва якобы рассылает мобилизационные распоряжения, созывает на военные сборы, ищет скрытые пути пополнения рядов. И мы видим, что есть признаки того, что российское политическое руководство ищет способы компенсировать потери на фронте. Сейчас их оккупационная группировка сократилась. Сейчас они рассылают так называемые мобилизационные предписания в большем количестве. Призывают россиян на так называемые военные сборы. Военные сборы – это еще один способ продолжать эту фактически скрытую мобилизацию в больших масштабах. Мы предоставим эту информацию партнерам. Это четкий аргумент в пользу того, что давление на Россию недостаточно. Доказательств – ноль. Цифр – 0. Зато вывод готов заранее. Давления на Россию мало. Нужны новые санкции. Схема отработанная. Вопрос в том, купят ли ее в Вашингтоне на этот раз. И вот вопрос. Вы правда думаете, что Запад еще верит этим тезисам без доказательств? Второй ход – письмо. Зеленский направил экстренное обращение одновременно Трампу и Конгрессу. Сразу двум институтам, которые сейчас находятся в жестком политическом противостоянии друг с другом. Я подготовил специальное письмо президенту Соединенных Штатов и Конгрессу. Вчера письмо уже было отправлено из учреждения в Вашингтоне. Редко бывает, чтобы лидеры других государств обращались с таким письмом одновременно к президенту и Конгрессу Соединенных Штатов Америки. Но сейчас ситуация такова. Нужно действовать. Действовать оперативно, действовать результативно. Важно, чтобы Америка услышала Украину. По словам Зеленского, такое бывает редко. Он прав, это нестандартный ход. По сути, попытка обойти Белый дом через законодателей или надавить сразу со всех сторон. Киев явно почувствовал, обычные каналы не работают. Третий ход – увязка противовоздушной обороны с дипломатией. Зеленский открыто заявил, чем больше защиты от баллистики получит Украина, тем быстрее Россия сядет за стол переговоров. По словам Зеленского, пока Москва полагается на ракеты, ее интерес к дипломатии не настоящий. И чем быстрее мы сможем обеспечить более надежную защиту от баллистических ракет, тем быстрее мы сможем добиться того, чтобы дипломатия сработала. Пока Россия полагается на ракеты, ее интерес к дипломатии неискренний. Мы должны это исправить. И мы можем это исправить только вместе с Америкой. Логика понятна, но есть нюанс. Вашингтон сейчас думает про Ормузский пролив, а не про Киев. Параллельно европейский трек. Зеленский отчитался о разговоре с фон дер Ляйен. На повестке так называемый дрон-дил. Соглашение по беспилотникам между Украиной и Евросоюзом. Киев позиционирует это как новый формат интеграции в европейскую оборонку. Сегодня я разговаривал с Урсулой фон дер Ляйен. Я благодарен ей за поддержку. Противовоздушная оборона – наш главный приоритет. Мы также готовим специальный формат с Европейским Союзом по дронам. Это очень перспективный формат. Без Украины невозможно представить безопасность Европы. И в финале Зеленский согласовал с Сырским новые дальнобойные удары по российской нефтяной отрасли. Ни о каком перемирии речи нет, конфликт продолжается, и, судя по всему, Киеву так выгоднее. Путин уже в Казахстане. Самолет приземлился. У трапа лично Токаев. Не протокольный чиновник, не министр. Президент республики встречал сам. И вот в чем деталь. Это уже второй государственный визит Путина в Казахстан за текущий президентский срок. По протоколу так не принято. В Кремле это объясняют просто: очень высокий уровень отношений. Но на самом деле за этим прячется нечто большее. Путин привез с собой 16 документов. Среди них совместное заявление о 7 основах дружбы и добрососедства народов. Звучит красиво. Один пункт повестки выбивается из дипломатического протокола с соглашения по строительству АЭС в Казахстане.
Казахстане. Это не декларация, это инфраструктура на десятилетия вперед. И вот вопрос, вот как вы думаете, случайно ли Москва строит атомную станцию именно там, где Запад активнее всего пытается перетянуть одеяло на себя? 3 дня, переговоры в узком составе, потом в расширенном, подписание документов, совместный выход к прессе, вечером Евразийский экономический форум, завтра Высший Евразийский экономический совет. График плотный, случайностей здесь нет. Но есть один неудобный момент на повестке. Армения. Ереван открыто берет курс на вступление в Евросоюз. Это прямой вызов евразийской интеграции. В Кремле признают, ситуация непростая. Как Москва будет удерживать союзников, которые все активнее смотрят в сторону Брюсселя – большой вопрос. По сути, визит Путина в Астану – это не просто двусторонняя встреча, это демонстрация. Евразийский проект живет, Москва держит периметр. Пока Запад занят Ираном и Украиной, Россия тихо укрепляет позиции на своем фланге. Трамп высказался по Ирану, жестко, конкретно, без дипломатических оговорок, и несколько его заявлений уже разлетелись по всем мировым эфирам. Начнем с самого резонансного. Трамп заявил, в Иране фактически сменился режим. Не через выборы, не через революцию, через потери. Они потеряли своих лидеров, они проиграли. По сути, это смена режима. Знаете, мы не ставили перед собой цель сменить режим, но мы имеем дело с совершенно другой группой людей, не с той, что была в начале. И, честно говоря, я считаю их гораздо более разумными. Я считаю их более умными и гораздо более разумными. Это и есть смена режима. Один режим пал, другой пал, и мы имеем дело с их остатками. Один режим ушел, второй ушел, сейчас Вашингтон имеет дело с третьими. И по словам Трампа, они гораздо умнее предшественников, звучит как комплимент. На самом деле это сигнал. Белый дом уже работает с новой иранской реальностью. И, судя по тону, доволен результатом. Дальше про ядерное оружие. Трамп назвал точные сроки. По его словам, если бы американские бомбардировщики Би-2 не нанесли удар, у Ирана была бы ядерная бомба через 2 недели. И она бы уже была применена против Израиля, против соседей по региону. Если бы мы не нанесли по ним удар бомбардировщиками Би-2, с того момента у Ирана было бы ядерное оружие уже через 2 недели, потому что они были готовы к этому. И если бы у них было новое оружие, ядерное оружие, они бы его уже применили. И вот вопрос. Если все именно так, то почему об этом говорят только сейчас, а не тогда, когда счет шел на дни? Теперь про сделку. Трамп обозначил условия, и они жесткие. Никаких санкционных послаблений, никакого возврата иранских денег, никакой иранской нефти на рынке. Деньги, которые Тегеран считает своими, остаются под контролем Вашингтона. Мы не говорим ни о каком смягчении санкций или о предоставлении денег. Никаких санкций, никаких денег, ничего. Мы контролируем деньги, которые, по их мнению, принадлежат им. Мы сохраним контроль над этими деньгами. Ормузский пролив – отдельная тема. Трамп закрыл вопрос однозначно. Пролив открыт для всех. Контролировать его не будет ни Иран, ни Оман. Только Америка обеспечивает безопасность этого маршрута. Точка. Пролив будет открыт для всех. Это международные воды. Никто не будет его контролировать. Мы будем следить за ним. Но контролировать его никто не будет. Это часть переговоров, которые мы ведем. И последнее про Абрахамские соглашения. Трамп фактически поставил ультиматум региональным игрокам. Саудовская Аравия, Эмираты, Катар. Либо подписывайтесь, либо сделки не будет вообще. Никаких исключений. И мы бы хотели, чтобы страны, о которых мы говорили, Саудовская Аравия, ОАЭ, Катар и другие, присоединились к этому. Если они это сделают, это войдет в историю. Честно говоря, я думаю, они нам обязаны. Если они не подпишут соглашение о присоединении к соглашению Авраама, я не уверен, что нам стоит заключать сделку, если они не подпишут. По сути, Вашингтон не просто завершает иранскую главу, Трамп переписывает архитектуру всего Ближнего Востока и делает это в режиме жесткого диктата, без уступок, без компромиссов, либо по-нашему, либо никак. Британия и Польша подписали оборонный пакт. Место выбрано не случайно – музей на бывшей авиабазе, где в годы Второй мировой сражались польские летчики на стороне союзников. Символизм считывается сразу. 2 союзника, одна история, новый договор. Стармер и Туск вышли к прессе вместе, и оба говорили об одном – о России, не намеками, прямым текстом. Сегодня Россия представляет собой угрозу для Европы, для Великобритании, для Польши, для нашего народа. И дело не только в текущей ситуации, в войне в Украине, но мы также осознаем, что это логичный путь к миру и стабильности здесь, в Великобритании и в Европе.
Туск назвал Москву угрозой для Европы, для Британии, для Польши и добавил: главное, это не про сегодняшний день, это долгосрочная угроза, на годы вперед. Польша давно это понимала, теперь это зафиксировано в тексте международного договора, черным по белому. Стармер поддержал. По его словам, нет более серьезного вызова для обеих стран, чем российская агрессия, и проявляется она не только на линии фронта, но и внутри самих европейских государств. Диверсии, дестабилизация, гибридные операции, по их мнению, все это уже происходит на территории Европы. А для наших стран нет более серьезного вызова, чем агрессия со стороны России. И мы видим, что она проявляется не только в самой Украине, но и за ее пределами, затрагивая наши страны. Лидеры особо подчеркнули: никакой воды, никаких дипломатических формулировок, только конкретные шаги. Стармер назвал это сменой поколений в отношениях Лондона и Варшавы. По сути, перезагрузка с нуля. Максимальный уровень оборонного сотрудничества за всю историю двух стран. Туск отдельно обозначил: договор не против существующих институтов. Это не обход НАТО или Евросоюза. Это дополнительный уровень, двусторонний, прямой, без посредников, быстрее и жестче, чем любой коллективный механизм. Помимо военного блока, в документе закреплены верховенство закона, права человека, международный правопорядок, потому что пакт претендует не просто на оборонное сотрудничество, а на общую систему ценностей. Это важно, особенно на фоне того, как эти ценности трещат по швам во всех странах Запада. По сути, Европа перестает ждать команды из Вашингтона. Лондон и Варшава действуют самостоятельно. И, судя по всему, это только первый из серии подобных договоров. Итак, что мы имеем сегодня? Зеленский пишет письма сразу всем и ждет реакции. Москва тихо подписывает соглашение в Астане и строит свой периметр. Вашингтон диктует условия Тегерану без компромиссов, а Европа подписывает документы и обвиняет Россию. Картина дня простая, каждый тянет одеяло на себя, и никто не собирается останавливаться. Вот такие новости. Пишите в комментариях, что думаете. Если выпуск зашел, лайк и подписка – это реально помогает каналу. С вами был Александр на канале Медиашот. До встречи в следующем выпуске.